Всем привет! Триумф Street Triple. Ненормальная работа двигателя и жалобы владельца на то, что внезапно может заглохнуть. Я вот сейчас заведу, продемонстрирую вам. Предварительно у меня есть такое ощущение, что где-то есть подсос стороннего воздуха. То есть вот очень поведение крайне похоже на это. Но так как я буду снимать дроссельную заслонку с целью регулировки положения датчика дроссельной заслонки, то посмотрю, возможно, что-то обнаружится, где-то какие-то неполадки, может быть, порванные шланги, впускные патрубки и так далее. И буду осуществлять процедуру синхронизации дроссельных заслонок. И заодно отвечу на вопрос коллеги, я так понимаю, или из Пензы, или из России, который спрашивал, есть ли разница между ручным прибором синхронизации и диагностическим оборудованием профессиональным. Вот, собственно, я подключу оба аппарата, и мы посмотрим, и это будет являться ответом на ваш вопрос. Так, дроссельная, я добрался. Вот наш датчик положения. И вот его показания. Как видите, они тоже вне диапазона. Если повернуть рукоятку, то значения уплывают. Датчик положения нужно плавно поворачивать и следить за показаниями. Вот видите, он уже практически в диапазоне. Сейчас немножко скорректирую его. Вот так можно его зафиксировать. При снятии дроссельной заслонки обнаружился ответ на вопрос, на мой. То есть мне не казалось, что где-то есть подсос. И вот он лопнула манифолда. Ее нужно менять. Конечно, найти ее сейчас большая проблема. Как и все. Ну, вот я сейчас добавил яркости немножко, чтобы было понятно. Она сквозная, то есть я через трещину вижу двигатель. Проверяем рассинхронизацию дроссельных заслонок. Она присутствует. И точно так же она видна более наглядно, скажем так, на ручном приборе. И специально для коллеги из сервиса я отрегулирую на компьютере дроссельную и затем проверим показания ручного прибора. Дроссельные заслонки сбалансированы, как видите. Компьютер об этом сообщает. И вот показания. Точно такие же показания на ручном приборе. Поэтому, коллега, вопрос был не Тексы, не Тигра, не какой-то мотоцикл вы там синхронизировали, а, собственно, вопрос к оборудованию. Ну, так понимаю, что к вашему Ротвальду. После проведения всех этих процедур крайне желательно, даже необходимо сделать сброс всех адаптаций, чтобы двигатель заново адаптировался под текущие параметры, перенастроился и работал качественно и корректно. Ну, то есть вот надпись нам говорит, что регулировка закончена. После этого нужно завести двигатель, дать ему поработать. Разница в работе двигателя очевидна, но тем не менее заменить впускной патрубок нужно обязательно, потому как то, что я сделал, это временное решение до того момента, когда приедет новый и желательно оригинальный. На этом у меня все. Берегите себя. Пока.